Евгений Евтушенко, «Бабушки». Простим отцам усталую небрежность, И матерям невысказанную нежность, Их просто не хватает на детей. Россия наша держится на бабушках, И вся Россия в бабушках, как и в башенках, Невысказанной совести своей. О них обыкновенно не заботятся, Но все-таки они всегда в цене, Поскольку не бывает безработицы У бабушек в таинственной стране. С глазами все прощающие печальными, Они порой ютятся по углам. Машинками стиральными, качальными, Машинками, что плачут по ночам. К любой из них во сне приходит девочка, Которая когда-то на заре Скакала, как не денежка, Ни на орле, ни решке, ни на ребре. Но девочку ее легонько сдунули, Как голоногий тоненький обман. А денежку с усмешкой в старость сунули, как заполненный крошками карман. И бабушки, стирая или стряпая, когда тоска по прошлому берет, уходят в прошлое, как в реки странные, которые текут наоборот. Под их очками скрыты грады китежи, а взглянешь под особенным углом, качается на пальце, как на витязи, на перстах, словно крошечный шелом. Жесток наш век своих детей не балует, мы в мягкости, и то порой грубы, Но на земле на счастье ходят бабушки, Так мягко, словно ходят по грибы. Всемирных неразумностей свидетелей Они среди пеленок и посуд, Как разума хрустальные светильники Свои седые головы несут. И вечные Арины Родионовны С колясками по скверам семеням, Кур носы и надежды нашей Родины Они толкают впереди себя». Быть бабушкой нелегкая профессия, им грустно впереди небытье, но у России зубки вновь прорезываются в руках у мудрых бабушек ее.